Снова собираемся на дачу. Я сегодня хочу протестировать свою сковородку из магнита для гриля, такую с дырками. Покажу вам, она уже там. И сделать, ну, типа овощи-гриль. Здесь у меня кабачочек, перчик, красный лук и картошка. Вот картошка очень большая получилась. Мне кажется, это нехорошо, она не прожарится. Одно из двух: либо сейчас сделаю помельче кусочки, вот эти все разрежу, достану картофельные, либо, может быть, достану опять же картошку и первый ее закину, подольше поделаю, а потом уже овощи закину. Овощи точно быстро. Ну, в общем, затестим и потом будем иметь представление. Тут вон какая красота, всякие специи, чесночок и масло оливковое. Типа того замариную, заберу с собой, потом на дачу уже буду готовить. В общем, вот такой у нас теперь бассейн. Он очень мелкий, но все равно это такой кайф. Хоть какой-то водоем иметь свой. Воду мы почистили, но, мне кажется, не до конца. Вот он такой широкий, но такой маленький. То есть там просто сидя я могу находиться и ножками болтать. Тем не менее, это потрясающе освежает. Мы с дочкой накупались. И сейчас уже прохладно, уже почти 8 вечера. Я пошла ставить самоварчик, а муж баню разжигает. Вот такой цвет у воды. То есть это речная вода, никакая там не из скважины. Как смогли, почистили там сами. Мне кажется, нормально. То есть мы же в речках-то купаемся и ничего. Так что чего уж фукать. На мой взгляд, достаточно чистая. Мне приятно тут находиться. Зацените тему. У нас сломалась машинка стиральная еще в том году. И муж оставил вот эту штуку от нее, барабан. Сказал, что это идеально для кострища. Чтобы вот красивый такой костер был. Ну вот, первый раз пробуем. По-моему, действительно эффектно. Когда будет вечер, когда будет темно, будет еще лучше это все смотреться, да? Там везде дырочки, то есть везде воздух идет. И прям действительно красиво, аккуратно костер выглядит. Не могу, я ржу, конечно, понаснимала, как мне кажется, нереально красивого костра, а по факту на монтаже сейчас понимаю, что это просто самые эпичные в мире съемки барабана стиральной машинки. В общем, наслаждайтесь, я даже музыку соответствующую наложила. Вот это морда. На яйцо похож. Кто это, блин, реально? Может, его Жуть. Мам, пап, давай скорее под стакан. Показываю вам, что тут у меня из рассады выросло. Вот такие цветочки. Это вот гадеция.
цветы у нее красивые, но она заваливается жесть как. Она очень вытягивается и как будто сама не выдерживает веса своих цветов. Это немножко раздражает, и я не знаю, как с этим справиться. Ну, в общем, посмотрим. Вон сколько бутончиков. Вон. Они скоро все начнут цвести, и будет видно. Тут давайте тоже посмотрим, что у меня в горшочках. Это алисум. Он по чуть-чуть тоже начинает цвести. Я уже его немножко обкорнала, потому что он сильно разросся, представляете? Это кохия вырос такой вот красивый пуханчик. Вроде все хорошо. У него прям в рост пошел значительно здесь на солнышке. Ну и третий горшок еще покажу. Тоже с алисумом. Это который попозже немножко пошел в рост. Но вполне себе достойно растет и выглядит. Тут смотрите, что я нашла. Огурчик. Вот один. И вот второй. Прям-таки вообще настоящий огурец. Давайте его сразу сорвем и захаваем. Первый урожай. Вот у нас черри пошли. Это которые маленькие, круглые будут. Не овальные. Овальные тоже начинают вообще появляться. Вот они. Немножко по-другому выглядят. Здесь у нас кто-то из обычных помидорок. Не помню, тут и розовые, и красные. Ну и вот наши черные помидорки вообще просто нереально растут. Хорошо, все кусты с помидорами, с черными уже обросли помидорками. Гостья пришла, гостья, плюшечка, плюшечка. Ой, все, все. Тык-тык-тык-тык. Мам! Ящерица. Нет, Плюша не видит ее, ты Плюш покажи. Вот увидела, увидела. Вот это здоровый Плюш, ящик. Плюша! Обалдеть, Плюш. да. Вот это да. Мяу! Ешь. Она домашняя. Скажи, кыс-кыс. Она не убегает! Она потому что Мелисса боится. Плюш, смотри, она ее не Смотри, видит, она почти реально. наступила на нее. Офигеть. Практически. Да, не увидела. Она побежала. Эй, кс-кс, иди сюда. Все, ящерица почуяла. Конечно. Мам, вот таких кошек я Нашла, люблю. нашла, смотри, опять она нашла ящерку. Ой! Ой, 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 ой! Плюша пошла хозяйничать. Пошла хозяйничать у нас в огороде. Прекрасно. Вот, смотри, пупс. Возьми его. Нельзя ежиков брать. Они переносят кучу всяких болячек. Товарищи, доброе, бодрое утро всем, дачное. Будем на завтрак делать кю-кю, если я правильно это назвала. Короче, яичница с кучей щавеля. Вот я его намыла. Прям с грядочки кинем туда помидорочку. И яичками все это зальем. Будет очень вкусно.
Итак, дамочки, вот такая у меня сковорода. Я ее только что помыла. Новая, ни разу еще не использовали. Вот, из магнита. Какая-то, не знаю, сковородка-гриль, вся она в дырочку. Я хотела давно такую сковородку, но они стоят дорого. А это вот за 279 рублей в магните была вообще отличная цена. Ручка у нее вот так вот складывается и раскладывается. Может быть, она одноразовая, но по ощущениям так вот достаточно плотная. Ну, зацените, как шкварчит. О, красотища вообще. Уже чуть-чуть поджариваются картошечки. Я их в итоге оставила. И я их очень тоненько так порезала. Ну, не все. Посмотрим. Первый раз же делаю. В следующий раз, может быть, уберу картошку. Или отдельно ее пожарю. И тут потом вон сосисочки еще будут поджаристые. Вкуснотища пахнет. И самоварчик еще будет. Итак, результат какой? Ожидаемо картошки здесь не место. Она не сделалась и просто превращается потихоньку в угольки, притом сырая. Ну, как обычно, картошка ведет себя на огне. Так что тут два варианта. Либо вообще ее не использовать в таком случае, либо отваривать и потом закидывать чисто, чтобы обжарить. Ну а сами овощи в принципе получились. Но опять же из-за картошки что-то я ждала. И еще непонятно было, какой огонь использовать. Они немножко, ну, более загорелые, чем хотелось бы. На вкус нормально, но вот эти корочки нежелательно же есть. Короче, в целом годно, просто не нужно туда картошку добавлять.